Криворучка, ребята, у меня есть вот такие ненужные бутылки. Можно, конечно, сдать их в переработку, а можно позвать мастера и вместе с ним превратить их во что-то необычное. Это наш мастер Лена. Здравствуй, мастер. Привет, Криворучка. Здравствуйте, ребята. Ты ведь не случайно приготовила эти бутылки? Да, давай придумаем, что из них можно сделать. Интересная задача. Тебе ничего не напоминают эти детали? Конечно, эта штука похожа на клюв птицы. Предлагаю сделать петуха. Отличная идея. Нам понадобится фоамиран, клеевые пистолеты, пластиковые вилки, крышечки от бутылок, шнурки, декоративные глазки. А карандаши и ножницы есть на столе. Я мигом все принесу. Фоамиран и шнурки, крышечки, пластиковые вилки, декоративные глазки. Здорово! Клеевые пистолеты, подложки, чтобы не запачкать стол. Спасибо. Так, еще ножницы и карандаши. Ну что, все на месте? Приступим. На красном фоамиране нарисуем гребешок петушка. Давай. У меня получился вот такой гребешок. Прекрасный. Вырезаем. Интересно, а для чего петуху гребешок? Для привлечения внимания куриц и устрашения соперников. А еще, благодаря гребешку, в котором находится много кровеносных сосудов, петух не перегревается в жару и не замерзает в холод. Теперь понятно. Приклеиваем гребешок вот сюда. Вот так? Верно? Ребята, помните, что пользоваться клеевым пистолетом можно только в присутствии взрослых. Ну вот, гребешок на месте. Здорово! Внутрь крышечек приклеим декоративные глазки. Вот сюда? Верно, сюда. Получилось вот так. А теперь сами крышечки приклеим по бокам с двух сторон. Верно? Первый глазик на месте. Мастер, а ну-ка скажи, в какой сказке петух выступает как бродячий музыкант вместе со своими друзьями? Ослом, псом и котом. Наверное, ты имеешь в виду сказку братьев Гримм «Бременские музыканты». Правильно. Мастер, получается смешно. Согласна. Порезаем из фоамирана кусочек, который будет полностью обхватывать горлышко бутылки. Мастер, вот так подойдет? Можно чуть поуже.
На кусочки делаем вот такие надрезы. Готово. На что теперь похоже? На перья. Так и было задумано. Приклеиваем к горлышку бутылки. Мастер, а ты знаешь, что петухи дают концерты не только в сказках? А где еще? Секундочку. Например, в турецком городе Денизли проходит состязание поющих петухов. Их участники, петухи породы Денизли, отличаются способностью к протяжному кукареканью. Какой красавец! Мастер, что будем делать дальше? Крылья и хвост. Криворучка, крылья и хвост будем делать из фоамирана. Выбирай цвета. Возьму самые яркие. Оранжевый и красный. А у моего петуха будут красные, бежевые и, пожалуй, оранжевые перышки. Вырезаем узкие длинные полоски. А сколько полосок нужно? Примерно 30. Можно меньше или больше? Да? Вот такой ширины. Поняла. Я сложила сразу 2 листа фоамирана. Какая ты изобретательная, молодец. И у меня получилось сразу 2 полоски. Здорово. Мастер, а у меня для тебя еще один вопрос. Какой город в России назван как будто бы в честь петухов, но на самом деле нет? Я знаю, это город Петушки. Считается, что свое имя он получил от прозвища Пятунка. Так называли крестьянина, который поселился когда-то на месте современных петушков. Мастер, ты права. Скажи, полосочек достаточно? Думаю, вполне. Теперь каждую полосочку нужно закруглить с одной стороны и сделать острый с другой. Вот так? Да, чтобы было похоже на перышко. Кроме того, часть полосок нам нужно укоротить. Например, вот так. Вот так достаточно будет? Да, достаточно. Криворучка, я сейчас подумала, зачем петухам крылья, если они почти не летают? С помощью крыльев петух может спастись от хищника, взлетев на небольшую высоту. А еще крылья помогают петухам удерживать равновесие при беге и прыжках. Ясно? Все перья готовы. Умница. Самые длинные пока отложим. Остальные приклеим вот здесь, по бокам. Это будут крылышки. Верно. Ребята, напоминаю, что пользоваться клеевым пистолетом можно только в присутствии взрослых.
Мастер, посмотри, какие крылышки получились. Замечательные. У твоего петушка тоже. Спасибо. Теперь сделаем хвост. Приклеиваем длинные перья вот сюда, с двух сторон. Правильно, вот сюда, мастер. Верно. А ты видела петухов с такими длинными хвостами, что они стелются по земле? Нет. Покажешь? Конечно. Вот, это петухи породы феникс. Хвостовые перья у них вырастают в длину до 3 метров. В древности в Японии таких петухов держали во дворцах и относились к ним с особым почтением. И правда, величественные птицы. У наших петухов хвосты тоже хороши. Согласна. Осталось сделать лапки. Берем по 2 вилки. Разрезаем их вот здесь. Вот так? Да, будь аккуратна, Криворучка. Готово. Отлично. Отрезаем от шнурка 2 вот таких кусочка. Поняла. Отрезаю. 1 и 2. Приклеиваем шнурки к вилкам. Вот так. Все верно? Верно. Первая лапка готова. И вторая тоже. Какие смешные лапки. Приклеиваем лапки к петуху. Вот сюда, мастер. Да. Какие же славные петухи у нас получились. Спасибо тебе, мастер. До свидания. Рада была помочь. Пока, Криворучка. До свидания, ребята. Изобретательными. Подходите к делу творчески и с фантазией.